Шановні друзі, ми продовжуємо новий день на телеканалі Миколаїв. Сьогодні у багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день інформації. І справді, не дарма говорили, хто володіє інформацією, той володіє світом. Саме інформація відігравала важливу роль у е, житті людини. Але з середині ХХ століття можна сказати, що в житті людства сталося просто е, бурхливий розвиток науки техніки і саме завдяки інформації. Але важливо зазначити, що крім цього, відбувається ще й лавиноподібне накопичення інформації на різноманітній. Неманітніше і це вже можна говорити про інформаційний вибух, який може призвести до інформаційного стресу. Ось ці ці негативні явища, побічні явища інформаційного розвитку хоче попередити наша гостя, психотерапевт Лада Захарова. Вітаю вас, Лада! день. Доброго ранку, дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Ви були свідком діалога мого із моїм співведучим Павлом. У кожного з нас був свій інформаційний ряд. Ви б могли прокоментувати якось. Ну конечно, потому что вот то, что говорил Павел, да, информационное поле, информационный марафон, то есть информация это здорово. То есть всегда, когда мы говорим доступ до информации, это очень здорово, и одна из задач там мирового сообщества сделать а, как можно больше людей а, вот дать им доступ к информации но количество информации, которое есть, мы забываем о том, что что шизона, то то на здраво, да, очень много информации. И я бы хотела, наверное, начать с одной простой вещи. Человек представляет собой приемопередатчик информации. Мы все время считываем информацию. Мы просыпаемся утром, смотрим на улицу, какая погода. Да? Чувствуем телом, смотрим глазами, ушами. Мы все время воспринимаем информацию. И эта информация накапливается и перерабатывается. И получается так, что мало того, что мы информацию просто воспринимаем из мира, мы ее еще берем из разных других источников. И считается, что чем больше ты знаешь, тем лучше для тебя. Так ли это? Вот скажите пожалуйста, сейчас все больше идет речь о том, что не ум... о неумении пользоваться информацией, uh -huh. точнее не... невозможностью контролировать ее uh -huh. объем ее поток, uh -huh. к чему это может привести? Ну конечно же это может привести к перенасыщению. Я бы хотела вот сегодняшнюю нашу историю связать с едой. Да? Еда очень нам нужна. Но если мы будем кушать неразборчиво, где попало, и что попало, что с нами произойдет. Вот мы хотели убрать эту тарелочку да. чудесную, но вы сказали не надо. Не убирать. надо. Да? Вот, вот почему. Наверное, мы ее вот, о чем, да? Когда я хочу что-то съесть, я не хватаю первое попавшееся. Я начинаю я думаю, а я хочу это, это, либо это. И выбираю что-то одно. Да? Человека, который ест без разборов, что попало, называют обжора. Точно так же, наверное, нужно научиться относиться к потребляемой информации, научиться избирательно эту информацию потреблять, что я хочу узнать, где я хочу и в каком объеме. И это есть правильное отношение к, ну, к потреблению информации, да, к поглощению информации. Наверное, это и будет самым главным правилом профилактики информационного присвящения и в конечном итоге информационного стресса. Что такое информационный стресс? Как он выглядит? Ну, с чем его едят? Mm -hmm. Это, наверное, mm -hmm. не те ассоциации, да, но что это за такое? Что это uh, за состояние? За состояние. Физиологи, честно говоря, да, вот очень многие психофизиологи, они говорят о том, что любой стресс это информационный стресс, то есть перенасыщение какой-либо информации. Потому что когда мы говорим информация, знание, это не всегда так. А, там прежде чем дать определение, да, информация может приходить. Нам первое, что приходит в голову, это СМИ, там интернет, да, книжечки, э, это да. Но есть еще информация, которая приходит из внешнего мира. Вы едете на работу, бигборды, объявления, э, просто люди вокруг, да, с какими-то информативными для вас, там, ну ваша шляпка у кого-то, еще что-то, и ты это все воспринимаешь и перерабатываешь. Дальше, э, учеба и работа. Вот э, по поводу стресса. Э, наша жизнь требует от нас решать очень много задач быстро. Если раньше, там, 200 лет назад крестьянин знал о чем, он должен весной вспахать, летом убрать, э, осенью подготовить пули, зимой готовиться к башне. Все было просчитано. То наша жизнь сейчас очень спрессована в плане э, скорости решений. И вот как раз информационный стресс – это есть э, перенапряжение, которое не позволяет больше воспринимать информацию, а адекватно ее перерабатывать и принимать ответственные решения. То есть когда человек перестает вообще ориентироваться в реальности. Ну это вот ступор, да, я больше не могу. Почему? Потому что я переполнен э, информацией. Например, знаниями, да. Наши бедные дети, приходя там после 6-7 урока уже, Мама, ничего не помню, ничего не знаю. Организм начинает... Ничего никому не скажу. Сопротивляться, да. Дайте, дайте просто отдохнуть. Вот. И когда я, да, я осознаю, что мне не хочется читать, мне не хочется смотреть телевизор, мне не хочется, это уже такой край. Но к нему надо прийти. И как любой стресс, ты к нему приходишь, ты а, в нем находишься, и потом очень долго из него выбираешься. Каковы могут быть последствия для организма, для э, конкретного человека, и э, общества, могут да? ли быть социальные проблемы, связанные с этим, соответственно, для общества? А для конкретного организма это истощение. Потому что, к примеру, да, сидит человек, смотрит телевизор, а там показывают либо боевик, либо новости, где, опять же, взрывают катастрофы, там, криминальные новости. Для психики нет разницы. Ты это пережил в реальности, на тебя напали, у тебя были проблемы, либо ты это прожил вместе с телевизором. И организм реагирует на то, что ты видишь в телевизоре, как на стресс. Скажите, пожалуйста, если там 2 часа в день. Да, смотреть криминальные сериалы, слушать новости криминального характера, какие-то вот стра страшилки о том, как, как нам тяжело жить. А организм все это воспринимает как реальность. И он истощается, он боится, ему страшно. Выделяются те гормоны страха, которые выделяются при реальной опасности. Мы себя истощаем и не восстанавливаемся. Это для конкретного да, для организма. Для конкретного человека, вот а сейчас появилось огромное количество обращений неврологического и психиатрического характера, потому что люди не умеют справляться с этим. То есть, да, когда человек пережил травму, ну, вот сейчас очень много, да, вот яркие эти примеры, то психологи, врачи, социальные работники помогают, они понимают, ты пережил, даже если ты остался жив, то твое тело в целости, твоя психика, она все-таки нарушена и помогает. А человек, который сам вот сидит перед телевизором или перед интернетом, или читает газету о том же, да, никто к нему на помощь не приходит. А теперь давайте представим, что таких людей очень много. И получается, общество не очень здорово, общество травмировано. Как раз тем, что конкретный человек не научен фильтровать информацию, не научен к информации относиться избирательно, как к еде. Что э, надо есть немного, да? надо есть ну, дозированно, да? Да, надо есть нужное и полезное. То есть спортсмены едят э, свою пищу, которая им угу. помогает э, угу. в их физическом труде. Работники умственного труда едят немножко другую пищу, угу. э, которая мало двигается. Точно так же должна быть э, избирательность и в информации. Конечно. И, э, и дозированность. Очень важно. Дозированность информации. И, э... Это профилактика. Да. Это профилактика вот этого информационного шока, информационного Это стресса. Э, если уже человек чувствует чувствует в себе вот такой вот mm -hmm. легкий ступор, как вот в песне ничего не вижу, ничего, mm -hmm. никого не сл mm -hmm. никого не вижу, ничего mm -hmm. не слышу, ничего никому не скажу, mm -hmm. что он должен делать? Выключить телевизор, Выключить отгородиться телевизор. от всего. Мира. Вот, отгора... вот отгораживаться как раз не надо. Что нам помогает восстанавливаться? А, хорошие новости, да? Вот Создаем, звоним друзьям, подругам, это общение. Это обязательно природа. Вот пройти от работы до дома хотя бы немножечко через парк, да, мимо там, клумбы, просто выехать на выходные в лес, выключить все, что ну как бы телевизор, интернет, музыку, вот все, что создает вот этот шум и фон выключить. Но плюс э, животное, которое тоже информативное, но не в хорошем смысле информативное. И еще один момент, о котором все забывают. Баланс, да, потому что информация, особенно интеллектуальная информация, о том, о чем мы говорим, да, а это питание для все-таки для мозга. И вот эта несбалансированность, мы питаем мозг, а тело мы не питаем. И нет баланса, наше бедное тело не может устоять под тем грузом знаний, которое есть. Значит, какой вывод? Давайте работу и телу. То есть больше физических упражнений. И упражнений и нагрузку там, ну вы сделаете свой сад, да, там ходите, посадите гулять. цветок дома. Да, и ухаживайте за ним. То есть какие-то именно действия физические действия позволяют с информационным стрессом бороться, действительно позволяют. Лада, вы одно из первых предложений в одном из первых своих предложений обратили взор на детей и я как мать не могу конечно обойти и эту тему, потому что хочется как можно больше дать своему ребенку отвести максимальное количество кружков, отдать самую лучшую школу гимназию, где по 6 по 7 уроков высиживают самые маленькие школьники, ученики где вот этот вот информационный порог для детей. Но я думаю, что э, уже порога для бедных наших детей нет, да, вот я готова. Почему всего. вот говоря об учебе, mm -hmm. мы говорим «бедные наши дети»? Мне кажется, да, что вот с этим э, нашим желанием как можно больше впихнуть в ребенка знаний, мы забыли о том тоже, что это должно быть дозировано, да, и что э, знания могут даваться по-разному, потому что э, дело не в пороге, на мой взгляд, дело в том, как эта информация передается. потому что дети любят играть. И если те знания, которые ребенок будет получать, он будет получать в игровой форме, потому что когда приходят там первый, второй, третий класс, они сидят вот так. Ребенок семи лет не может так сидеть, и он вынужден вот это вот вот так высиживать. И что происходит, когда не двигается тело, у ребенка включается мозг. То есть, там а, вот, да, да, я, конечно, там рекомендации педагогам могу давать долго, но вот рекомендации родителям, когда ребенок начинает учить уроки, понятно, что мама хочет, чтобы он сидел, ровно слушал внимательно. Особенно касается мальчиков, да, если он ходит кувырком и при этом учит. Уроки, пусть он ходит, пусть Это он нормально. учит на голове, да, пусть он висит вот так в подвисе, пусть он кувыркается. Но если он при этом может воспринять информацию, то есть таким образом он что делает? Он будет, ну вот, то, что условно говоря, сенсорную систему. Ему так легче и проще. Вот вспомните себя, когда вы сидите на собраниях, когда вы учились. Вот поля на листочках, не только поля, да, они всегда были чем-то... Порисованы. Да, почему? Ты включаешь тело, и мозг более или менее тоже включается. Поэтому позволяйте детям, давайте им возможность и заставляйте их двигаться. Это первая рекомендация. Да, и вторая рекомендация. Попробуйте с ними играть когда они учатся, потому что бедные дети, они уже там к пятому, и седьмому классу, они уже не хотят учиться, к одиннадцатому классу они не хотят уже ничего, да, и там, к да, выходит в институт, он научился, все, хорошо, поступил, все счастливы, выходит в институт, а там же нет мамы, которая может проконтролировать, и нет классного руководителя, который скажет, учись, да, и что происходит, они начинают отрываться и теряют вот тот темп, который был. Ну, научите их вырабатывать этот темп а ты устал, отдохни. Вот я говорю уже который раз, я прихожу, я говорю слово режим. Да, есть время спать, есть время есть, есть время гулять, время учиться или время работать. Вот если выработать это для себя, да, внутренний режим, то тогда никакие стрессы, в том числе информационные, будут не страшны. 9 часов вечера, у тебя вечерняя прогулка, ты выключил телевизор, компьютер, телефон и пошел полчасика погулял. Все. Вот еще одна ассоциация – информационный режим. Конечно. Спасибо, Лада, за ваш утренний э, инфор... информационный <смех> мацион. <смех> да, вам того же желаю. Да. Желаю вам здоровья и приятного продолжения дня. Спасибо.